Здравствуйте, друзья! С вами Лара Володина. Вот такая бедолага попалась нам на глаза. Кто-то сжалился и запустил ее в торговый центр. Там собаке посчастливилось побыть немного в тепле, даже уснуть. Но наступил вечер, магазин закрывался, и собаку выставили на мороз в минус 50. Но не жилец, она на улице. Забрали, конечно. Назвали Юной. Все, магазин закрывается. Собаку на улицу. Кто-нибудь заберите ее. Да, замерзнет на улице. Уже закрытие магазина, все закрылось. Все. На улице минус 47, почти под 50 ночью. Все, на выход тебя, видишь? Все, охрана выгоняет. А что делать? Охрана есть охрана. Кто-нибудь возьмите ее. Замерзнет. Все. Торговый центр закрылся. Нам очень нужна поддержка на эту собаку. Нам нужны финкураторы на ежемесячной основе. Откликнитесь, пожалуйста, люди. Собаки опять прибавляются, и помощь нам очень и очень нужна. А еще сегодня нашей самоедочке стало плохо. Отказалась от еды, много спит. И температура 39,7. Стул хороший. Ну, рвотный позыв вот есть. Каниквантел 2 дня назад. Виляет хвостиком, но вялая, очень даже. А потом попозже открылась рвота. Пришлось срочно нести малышку в клинику. Сделали УЗИ, сдали еще и еще раз анализы. Все осмотрели. Вечером я снова понесусь с ней в клинику на очередные уколы. Вот такая ситуация у нас с Ёжей. Но она и приехала слабенькая. Помните, я говорила, что похожа на отмороженную? Ну вот, видимо, продолжение имеет место быть. Пока подозрение на гастрит. Потому что на парвы сдавали, было отрицательно. Но инкубационный период еще не прошел, поэтому пока не знаем. Ждем доктора. УЗИ показало много жидкости в брюшной полости и спазмы желудочные, 12-перстной кишки. Поэтому пока врач наблюдает, пока смотрит, капельницы пока не назначили. Подозрение на гастрит или обострение гастрита. Что-то есть. Да, большое количество жидкости. Что? Большое количество газов и жидкости по всем отделам желудка. Желудочно-кишечный тракт. Ого.
Собака Мия. Помните, мы спасали семью Оскара и Мии и их детей. Это было в сентябре позапрошлого года. Все уже пристроены в семьи. Мы показывали вам приветы. Одна Мия ждала, когда же ее выберут в семью. И вот, наконец, на Мию обратили внимание. Вроде счастье, радость. Но Мия стала жаловаться на ножку. Как-то стала ее подволакивать или не наступать иногда. Пришлось срочно везти на рентген. Надо убедиться и исключить, не дисплазия ли тазобедренного сустава. Сделали рентген, врач осмотрел, дисплазии нет, уже хорошо. Значит, возможно, потянула связку. Надеюсь, что все заживет, все пройдет. И очень надеюсь, что скоро она уедет в семью. И также продолжение идет лечение замечательной, очень мудрой, очень спокойной, доброжелательной девчушки Персы. Очередной визит к офтальмологу. Лечение помогает слабо. Очередные лекарства. И снова мы пропиваем, лечим. И если не помогает, то уже в специализированную клинику поедем в Москву. Возможно, к Шилкину. Возможно, замена хрусталика. Вот такой пока прогноз по нашей девчушке Персе. Друзья, как видите, забот у нас много, очень много. И много трат на клинике, на лечение. Готовим очередных хвостиков в семье. Это тоже немалых денег стоит. И здоровье их надо еще раз проверить. Пожалуйста, помогайте, друзья. Мы очень нуждаемся в вашей поддержке.